Приветствуем всех! Сегодня мы ныряем в мир шимпанзе. У нас тут подборка фактов, и, похоже, эти факты могут, серьезно так пошатнуть наши обычные представления. О, это точно. Шимпанзе — это действительно вызов. То, что мы сегодня обсудим, затрагивает, все. Интеллект, социальные штуки, даже, можно сказать, культуру. Культуру? Интригует. Ладно, давайте по порядку. Начнем с интеллекта, с навыков. Вот пишут. Камни для колки орехов. Это известно. Но палки как копья для охоты. То есть они их как-то обрабатывают? Да, и это ключевой момент. Не просто используют то, что под лапу попало, а модифицируют, придают форму, палку заостряют. Это уже изготовление инструмента, а не просто использование. Ага. И еще гигиена. Моют еду, чистят фрукты, листья как салфетки. Серьезно. И вот тут вопрос. Это просто инстинкт или что-то большее? Мытью еды, особенно если она, скажем, в песке, это же решение конкретной проблемы? И это поведение, скорее всего, передается. Малыши смотрят на взрослых, учатся. То есть это уже не чистая генетика, это, социальное обучение. Обучение? Тогда логично перейти к социальной жизни. Вот это меня прям поразило. Факт про травинку в ухе. Кто-то один начал носить, и вся группа подхватила. Это что, мода? Можно и так назвать. Это очень яркий пример того, как новое, не обязательно полезное поведение может распространиться в группе чисто через подражание, как у людей, в общем-то. Похоже на то. И еще же упоминаются уникальные жесты, ритуалы в разных группах, свои приветствия, свои способы что-то делать, и даже смех во время игры — особый звук. Вот это все вместе уже тянет на культуру. Смотря как определить культуру. Если это устойчивые традиции поведения, которые передаются социально, из поколения в поколение, а не зашиты в генах, то да. Уникальные ритуалы, разные техники охоты или использование инструментов в разных популяциях — это очень сильные аргументы в пользу наличия у них зачатков культуры. Хорошо. Культура — это интересно, но есть и другая сторона медали, да? Источники говорят о, скажем так, темной стороне. Войны. Настоящие войны между группами за территорию годами могут идти. Да, это задокументировано. И это показывает, насколько сложна их социальная организация. Конкуренция за ресурсы, за самок — это серьезно. И политика. Самцы создают коалиции, союзы, чтобы свергнуть альфа-самца. Прям как, у людей. Именно. Это борьба за статус, за власть через создание альянсов. Это, возможно, очень древняя стратегия для социальных приматов. Мы видим здесь не просто аналогию, а, возможно, общие эволюционные корни такого поведения. Очень глубокие корни. Так, подождите. Сложность, конкуренция, войны. Но тут же есть факт про альтруизм, бескорыстная помощь другим, даже не родственникам. Как это уживается с борьбой за власть? А вот это как раз и показывает, что нельзя все сводить к одной лишь конкуренции. Альтруизм, помощь не родственникам — это говорит о том, что сотрудничество, сплоченность группы тоже критически важны для выживания. Возможно, способности к жесткой конкуренции, и к кооперации — это две стороны одной медали. Это и делает их социальную систему такой многогранной. Многогранной, да. И еще один момент, который, просто ломает шаблоны. Когнитивные тесты. Молодые шимпанзе запоминают цифры на экране, их расположение лучше и быстрее людей. Взрослых людей. Как? Это удивительный пример того, что интеллект — это не что-то одно. У разных видов развиваются разные сильные стороны. Возможно, вот эта феноменальная кратковременная зрительная память, эйдическая память, как ее называют, это адаптация, которая была очень важна для них. Может, для быстрого сканирования окружающей среды, запоминания, где что находится, еда, опасность, сородичи. У людей развились другие когнитивные преимущества, например, язык, абстрактное мышление. Понятно. Разные пути эволюции интеллекта. И вот финальный аккорд — генетика. Мы же с ними почти идентичны по ДНК, ближе, чем разные виды слонов друг к другу. Это же, о чем это говорит? А это как раз подчеркивает все, что мы обсуждали. Инструменты, сложная социалка, политика, зачатки культуры, альтруизм. Все это, вероятно, имеет общую основу, заложенную в нашем общем предке и отраженную в этой невероятной генетической близости. Это не просто похоже, это во многом общее наследие. Так, давайте попробуем собрать все вместе. Шимпанзе, судя по этим фактам, это не просто умные животные. Это существа со сложнейшей социальной жизнью, с элементами культуры, политики, даже морали вроде альтруизма. Они делают и используют инструменты, следят за гигиеной, обладают уникальными способностями памяти. И все это на фоне нашей почти одинаковой ДНК. Картина получается, очень впечатляющая.
Абсолютно. И вот может быть финальный вопрос, который стоит себе задать после всего этого. Если у шимпанзе есть все эти элементы — культура, политика, инструменты, альтруизм, а мы генетически так близки, то где на самом деле проходит та четкая граница между нами и ими, которую мы так привыкли проводить? И что эта, возможно, размытая граница говорит о корнях нашего собственного поведения? Есть над чем подумать.